Дорогой друг, ты на канале Cosmic Gamer, меня зовут Евгений. Сегодня у нас не космическое выживание, но игра достойна своего внимания, и я не смог пройти мимо. Игра называется Lords. Это стратегия, тема средневековье. Мы ее запустим и посмотрим, что она из себя представляет. Пока запускается игра, я хочу поблагодарить тебя за твой лайк, подписку и комментарий. Это помогает развивать канал и мотивирует меня писать новые видео. Значит, что нам говорит разработчик игры? Игра все еще находится в разработке. Lords — это проект мечты, создаваемый силами маленькой независимой команды. И хотя с начала разработки минуло уже 7 лет, нужно еще какое-то время, чтобы довести игру до ума. Некоторые функции пока недоступны, и скорее всего вы столкнетесь с программными ошибками. Свои замечания и предложения можете оставлять в нашем канале в Discord. Говорит разработчик, я стараюсь отвечать каждый день. Благодарю вас за понимание и поддержку. Грег, ведущий разработчик Lords. Если мы посмотрим список авторов, то мы увидим, что эту игру делает не один человек. Я не буду всех комментировать, как бы здесь и так понятно, что каждый узел разработки выполняется своей командой. Это на самом деле очень нелегко и непросто. Список довольно длинный. Я думаю, вы сможете его сами посмотреть и подробно прочитать, если кому-то очень интересно. Буду начинать новую игру. У нас будет жирный лорд. Этот герб я уже собрал, он меня устраивает. Что я хочу поиграть? Я хочу поиграть в экономическую стратегию, для того, чтобы понять все механики данной игры. И мне надоело, откровенно говоря, играть в войнушку, постоянно где-то что-то убивать, уничтожать, и вот эти вот все столкновения. Данная серия будет выпущена и посвящена чисто экономическому развитию. Пишите в комментариях, кому нравится такой формат, и пишите также, кому не нравится и почему. Шаблон сложности я выбираю стандартный, путь к развитию. Конечная цель у нас будет отсутствовать. Компьютерные соперники отсутствуют, противники за пределами отсутствуют. В общем, здесь все у нас стандартно для экономического развития. Единственное, что я хочу припасы изначально сделать ничего, чтобы там был прям минимум-минимум. Я не претендую на какой-то хард, я претендую просто на обычную игру, но с нуля. Регион у нас будет стандартный. Здесь уже можно выбирать в новых обновлениях различные регионы. Вот, допустим, вокруг озера, там еще какие-то там холмы, скалы туда-сюда. Ну, мне устраивает вот обычная германская долина. Что здесь важно? Трейдпоинты вот эти вот, которые у нас есть. Это места, куда будут уходить наши торговцы. И чем дальше трейдпоинт от места, где ты построишь факторию, тем дольше будет торговец топать ножками. Соответственно, время торговли будет увеличиваться. В центральном регионе время торговли максимальное для всех зон. То есть все торговцы с этого центрального региона будут максимально долго куда-то ходить. Вот на эти пути выхода. Поэтому выгодно, если торговать с внешним миром, который типа внешний, да, вот, то очень выгодно находиться на одном из крайних регионов. Но так как здесь рандом, то есть я не могу сейчас выбрать, где я хочу появляться. Поэтому я как бы так, просто как данный факт это озвучиваю. Дальше, порча еды у нас будет как обычно, размещение колодцев только на грунтовке и погодные явления сбалансированные. То есть что-нибудь да случится. Поехали.
Man Lords это игра не совсем космическая и не совсем подходит под тематику моего канала, потому что начал я канал вести непосредственно о играх о космосе. Но как бы это очень интересная игрушка. Что у нас есть изначально? Это наш лагерь. В лагере у нас имеется 5 семей, которые в данный момент не назначены. У них нет домов, им негде жить, это бездомные семьи. Вот лагерь это все, что у них есть, палатки. Есть одна привязка стойла, и у нас находится скот, это вол. Он одна единица, да, вот, и чтобы этим волом управлять, нам нужен погонщик, который будет из свободной семьи браться. В семье там от 3 человек, то, по-моему, 5 или, может быть, больше. Что дальше? Ну, можем, кстати, посмотреть вот на людей. В данный момент у нас в семьях по 2 человека. То есть это прям минимальное количество человек. То есть если мы, грубо говоря, ставим одну семью на строительство, то один человек будет заниматься погоном вала для того, чтобы таскать вот бревна, а второй будет там где-то молоточком стучать. Припасы. По припасам у нас 2 бревна. Это физические бревна, это вот прям, вот они лежат, вот вы их видите, они прям здесь. Я могу вот спуститься, посмотреть на них. Пожалуйста. Палатки, там костер горит. Люди готовят еду с того, что есть, из ничего. Траву, наверное, едят пока что. Вот наш вол. Я, к сожалению, не могу управлять валом, но чисто как наблюдатель я могу ходить. И вот эти 2 бревна, они физические, прям лежат на месте. У нас еще где-то были припасы в виде молотков, должны быть. Потому что в игру ввели механику, которая позволяет ремонтировать износ здания. Но где конкретно этот блок лежит, я не знаю. Сейчас будем смотреть. Немножко отдалимся. Да, вот эти припасы. Там лежат молотки, инструменты. Нам их дают со старта. Я пока на паузу поставлю. Посмотрим обзор региона, что у меня есть. У меня есть много камня. Есть много рыбы. Вот эта коронка сверху говорит о том, что ее действительно много. Типа королевская залежь. Есть глина ограниченное количество, 118 мер. И есть ягоды, которые будут в летнее время года, весна, лето, осень, плодоносить, и мы сможем использовать эти ягоды как источник пищи. Какие ограничения по ягодам? Здесь нельзя срубать лес, потому что если мы срубим его, вот эти ягодные кусты, они просто исчезнут. Ставим сразу... Нет, я не ставлю заимку, потому что она использует одно бревно. У меня всего 2 бревна. И теперь момент. Для того, чтобы бревна никуда не исчезли, то есть, ну, мне нужен источник бревен. Единственный источник бревен это лагерь лесоруба. Он тоже стоит 2 бревна. Вот я его, собственно, и поставлю. Но поставлю его подальше от ягодных кустов. Лесорубы будут у нас работать где-нибудь вот в этом регионе. Вот, и здесь у нас будет... Но дело в том, что наш лагерь... Ну, в принципе, мы лагерь быстро можем переместить, да? Здесь фишка в том, что чем дальше ходить, чем дальше дорога от, собственно, процесса, где люди что-то делают, тем дольше это все происходит. То есть человек физически идет и несет это там с валом, бревно, тащит его сколько. Он может его 2 дня тащить. Поэтому я думаю, что мы сразу лагерь переместим вот сюда. Здесь у нас будет промзона вокруг лагеря, а город будем строить где-то вот в этом районе. Вот я думаю, здесь будет у нас город. Таким образом и ягодные кусты мы не повредим. И ничего страшного там не случится. Дальше у нас надо стойку с валами переместить. Ее можно перемещать.
Поставлю ее сюда и сразу дорогу сделаю, обязательно дорогу. Как бы без дороги мы не сможем нормально взаимодействовать быстро со всеми этими вещами. Не буду. Я думаю, вот так мне хватит. И пойдем сразу свяжемся с Королевским трактом. В принципе, без дороги люди также придут, также будут ходить, но они будут долго через лес идти, долго будут здесь вязнуть. По дороге это будет быстрее. Вот эти припасы, их нужно сложить в склад, иначе им настанет конец. Они разрушатся со временем, с погодой там. Склад нам нужен. Склада есть два типа: амбар и склад для... То есть амбар это склад для еды, а второй склад просто для припасов. Нужно два бревна, поэтому мы сейчас запускаем на максимум скорость. Вот тут у нас справа скорость меняется, но клавиши Z и X позволяют это делать. Сейчас они все вот придут. Видите, ночь наступила уже, да, там второй день уже пошел, или мне кажется. И люди пришли, они пришли по дороге, вот они обошли, вот он вол этот пришел. И теперь вол побежал, как видите, через лес. Сейчас он здесь выбежит. Где-то через лес, вот он пришел. Берет бревно второе и все, то есть унес. Но уходит по дороге. То есть по дорогам они гораздо быстрее перемещаются. Сейчас построится лагерь лесорубов. Я нажимаю Tab для того, чтобы видеть подробности. 50% качества простройки. И после того, как этот лагерь построится, мы сможем собирать бревно. Вот, готов лагерь, готов. Здесь вол стоит наш. Теперь мы собираем. Чтобы бревно собирать, нам нужно назначить минимум одну семью. И вот, пожалуйста, статус обслуживания. У нас есть обслуживание в течение 1 года одним инструментом. То есть у нас было всего дано 10 инструментов. Значит, у нас есть 10 лет на обслуживание только этого здания. Выработки пока нет. И так далее. Теперь дополнительно очень важно, это зона. Зона, где будут пастись наши лесорубы. То есть буквально вырубка леса. Лес мы будем рубить вокруг, естественно, нашего здания, чтобы не слишком далеко ходить. Но и мы его будем рубить где-то вот здесь. Так вот, со смещением с небольшим. Что дальше из интересного? У нас есть почва, ее качество. Вот, значит, что у нас с пшеницей? Пшеница, скажем так, расти здесь будет очень плохо. Лен еще хуже, ячмень тоже, а вот рожь в некоторых местах карты будет расти. Я думаю, что нужно сразу разметить поля. Вот эту зону, я думаю, будет поле с рожью. Для того, чтобы поле разметить, его нужно позначить точками. Вот так это будет чисто геометрическая фигура, квадрат, ну не квадратная, да, с ровными гранями. Я не хочу ровные грани. Я поставлю дорогу. Надо как-то обозначить себе, я же не вижу, где... Что у нас тут есть? Как я могу эту разметку оставить? Я могу ее оставить в процессе расстановки? Что такое? Не могу. Ладно, тогда сделаем так. Запоминаем точки. Это рожь. Вот здесь вот так линия будет. Раз. Ну как-то, да, вот. Я помню примерно этот бублик, он будет примерно вот такой формы. Дорогой просто обозначил и сведем ее с трактом королевским. И, но мы пока что не будем разработкой заниматься этого поля.
Но у нас уже есть понимание, где будет расти рожь, чтобы я там ничего не застроил. В чем прикол? Так, мне нужно теперь провести точки, которые должны прилипнуть к этой вот дороге. Я веду и ничего не нажимаю там на клавиатуре, просто веду до момента, когда это все автоматическое прилипание срабатывает. И надеюсь, что оно сработает как надо. Да, получается, что прилипаем, да не полностью, да? Он теряется в какой-то момент. Где-то вот здесь у нас получается одно поле. Да? На строительство поля не нужно никаких ресурсов. Оно просто есть. И здесь мы сейчас еще сделаем второе поле. Я очень надеюсь, что оно прилипнет как нужно. Да, да, еще немножко. Такой некий магнетизм к дорогам происходит. Вот, это максимум. То есть тут у нас будет два поля. И эти поля сейчас будут стоять под паром, чисто вот. Без ничего будет повышаться небольшое количество качества. Ну, как бы не качество, да, а когда земля под паром, что происходит? Там происходит процесс, когда земля самовосстанавливается. То есть, по идее, это даст нам отдых земли перед высадкой ржи. И где еще у нас будет поле? Давай посмотрим рожь. Здесь не очень. Вот, у нас хорошее место. Вот оно, зеленым выделено. И вдоль дороги. Но вот тут вдоль дороги Королевский тракт. Здесь будем дробить на кусочки. Я не хочу этим заниматься. Я сделаю одно поле вот здесь небольшое. Хотя нет, лучше еще одно большое. Я думаю, где-то вот... ну давай вот этот угол возьмем. Вот. Это будет поле еще одно под рожь. Да, почти попал. Что у нас здесь с магнетизмом? Идеально прям вписалось. Вот. И мне кажется, довольно скудное, конечно, количество полей, но нам достаточно будет. У нас будет какое-то количество ржи. Мы будем ее обслуживать. Можно еще вот этот кусочек использовать. Как бы, я думаю, да, можно уголок взять. Нет, можно на самом деле выращивать где хочешь. Там, хоть на неблагоприятной земле. Но выработка будет прям минимальная. И это не будет хорошо. Ну и, в принципе, достаточно. Я не знаю, это просто на глаз, это просто предположение. Что у нас по ресурсам? В данный момент у нас ресурсов неизбыточных, необычных нет.
Игра сохранилась. У нас внизу видно, сколько в хранилище бревен. Нам сейчас нужно... Можно быстрее начать приготовление еды. Единственным источником еды в данный момент у нас являются эти кусты. И вот тут будет стоять заимка. Сразу ее строим. И рыба. Рыба — это второй источник еды, он более надежный, чем кусты. Принесут, построят. Уже кто-то копается. У нас случился голод. Вот, принесли бревно. Заимка сейчас построится. Есть. Я поставил пока на паузу. Теперь мы сюда отправляем 3 семьи. Почему 3? Потому что 4-я остается на строительстве. И эти ребята должны максимально быстро собрать ягоды. Потому что голод не тетка. Он не подождет. Вот у нас пошел процесс. У нас появились первые ягоды. И я так понимаю, их уже едят. Цифры туда-сюда скачут. Так, хорошо, с голоду мы уже не умрем. Теперь нам нужно построить... Если здесь промзона, а здесь будет город. Нам в идеале дождаться, когда появится хотя бы 10 бревен в активе, для того, чтобы построить нам жилые дома. Я сейчас обнесу озеро дорогой. Мы можем, кстати, даже вокруг озера начать строить жилые дома. Это будет, мне кажется, красиво. Хочется так думать, что будет красиво. Да. Так, теперь что у нас? Рыба. Вот здесь заимка рыболовов будет стоять. Ну, не заимка, а что это? Рыболовная станция, да, закуток. Сейчас ее построят, и мы будем ловить еще и рыбу. Сюда будет промзона, потому что, ну, здесь уже начинается, да, какие-то промышленные здания. То вот вокруг озера можно красиво сделать, начать делать живые дома. Нам нужно рынок поставить в первую очередь. И колодец. Вот он сюда просится. Колодец нужен людям для того, чтобы они могли пить воду. Доступ к воде должен быть. А рынок нужен для распределения ресурсов. То есть наши жители будут ходить на рынок для того, чтобы пополнить личные запасы еды, топлива, одежду, какие-то инструменты, то есть все, что нужно. Для того, чтобы на этом рынке что-то появилось, нам нужно обязательно склад. Но в первую очередь нам нужны дома жилые. Мы их построим вот так. Сколько здесь будет? Так неудобно, конечно. Мы же не можем еще точку одну выбрать. А если я возьму и сделаю дорогу по кругу? Вот так. Типа второй уровень дороги. Не хочется камни. Интересно, я потеряю камни, если построю дорогу? Вроде как не потерял. Попробуем вот таким образом хозяйство вписать сюда.
Получится, нет? Да, получается. Но немного странно. Там внизу получаются дома. Так, хорошо. Уменьшим плотность. То есть, получается, и моя цель сделать дома, у которых будут дом с пристройкой. Вот дом, пристройка, дом, пристройка. Здесь просто дом. Здесь вообще огород чужой вот этого дома. А здесь у нас дом с пристройкой. Просто дом. Так, а ну-ка мы теперь вот этот просто дом снесем. Посмотрим, сколько у нас получается домов чисто с пристройками. Почему дом с пристройкой? Потому что в нем, в таком участке, будет жить 2 семьи. И это как бы максимально эффективное использование одного участка, одного хозяйства. Смотрим, что из этого вышло. Дорога, усеянная осенними листьями. Нам нужны рыболовы. И где мы возьмем людей для рыболовов? Вот так сделаем. Подождем, пока построят все дома. Пока строятся дома, нам надо еще построить склады. Склад с едой. Где мы можем его втулить? Как будто бы мне не хватает камня. Камень нужно добывать. А обычный склад под ресурсы возле рынка его сделаю. Здесь у нас напрашивается дорога. Так. А ресурсный склад мы сделаем с высоким приоритетом, чтобы сложить туда все. Что тут по домам? Вот это получается один участок. И вот это его дом, да? Получается, да, через дорогу себе участок построили. Озеро как будто бы высохло. Нет, ну у меня, честно скажу, пониженная графика. Она стоит не на 100%, не ультра качество, а среднее, потому что одновременно запись видео и игра в игру не тянут, процессор не вытягивает. Хоть и стоит NVIDIA видеокарта, это RTX, но все равно не хватает ресурсов. Я думаю, со временем я смогу заработать себе на видеокарту получше и компьютер поставлю получше. Тогда получится что-то более... Пока уж, извините, показываю механику, процессы, но графика немножко страдает. Ну и в зиму, получается, наше озеро обмельчало. Август месяц, осень. Да. Что у нас по складу? Нужно назначить семью сюда на склад, чтобы все ресурсы, которые где-либо есть, попали на склад. Меняю приоритет на более высокий для каменоломни, потому что нам нужно... Что нам нужно? Нужно, чтобы камень появился, и мы смогли построить сбор еды, склад для еды.
В принципе, ее и так едят отсюда, да, но она будет быстрее и эффективнее располагаться, если мы её построим на складе, если она будет там лежать. Что у нас по камням? Назначаем туда семью. И вот, кстати, расходуются инструменты на содержание каменоломни. Как бы это странно ни звучало, да? Рыбку ловят. А, кстати, вот видите, как будто бы в озере вода на место появилась. Графика где-то подстраивается. Да, зелень вот у нас осенняя уже появилась в лесу. Так, что у нас здесь? Здесь у нас переполнение. Можем пока семью снять. И расходовать эту семью где-нибудь более эффективно. Например, у нас будет склад. Пищевой склад. Вот поставим туда. Сразу же его построим и туда перенесем еду. Более того, люди, которые работают на складе, они еще носят еду на рынок. Ну, не еду, а ресурсы. Вот все ресурсы, которые там есть. В данном случае это вот камень появляется и молотки. Вот тут у нас копошня происходит со строительством. Бревна физически поднесли. У нас есть пищевой склад. Сразу связь с рынком появилась. Управление. Если мы на него наведем, нажмем, вернее, мы будем здесь видеть по запасам, что происходит. Какое разнообразие пищи и покрытия в домах жилых. В данный момент нет доставки, ну то есть нет взаимодействия ставок еды в дома. Но со временем это появится. Товары общего назначения отсутствуют в данный момент вообще у нас полностью. И вот есть такая штука, как затоваривание. То есть мы можем указать, сколько работники будут доставлять дополнительные ресурсы, как если бы хозяйств было больше, чем имеется на самом деле. Помогает уменьшить число перебоев с поставками, возникающих из-за повышенной длительности перевозок в больших городах. То есть мы можем еще и указать, сколько мы будем затоваривать. Пустующие места под ларьки 30. В дополнительном мы можем посмотреть, какие именно товары, даже можем их выключить. И тогда этот рынок перестанет взаимодействовать с этими товарами. Так что рынок это очень важный орган управления. Я жду, когда у меня стабилизируются процессы. То есть вот у нас берез закончились. И в ноябре месяце уже не будет аж до самого марта. Мы можем отсюда снять людей. И мы можем вот здесь построить глиняную каменоломню. Добычу глины, вернее. Ага, так, нам нужны доски. С досок никуда. И у нас, кстати, нет металла. То есть у нас будут проблемы с поддержанием состояния зданий. Нам нужно будет закупать инструменты. Есть только глина, камень. А, нет, есть металл, есть. Чушь я... Есть металл. Но его немного, 119 мер. Этого хватит на недолгое время. Очень недолгое. Нам нужны доски. Доски мы будем в пильной яме вот здесь вот напиливать. Да, и нам нужно топливо, потому что зимой будет холодно. Топливо будет добываться в заимке лесорубов, сторожка, дровосеков. Пока что нам вот в данный момент на строительство не нужно бревна. Мы можем их все спустить. Прям все спустить. Переработать на доски.
может построиться лесорубы. Мы пустим туда строительную семью на добычу дров. Также нам нужно ограничить область. То есть не так быстро. Вот. Нам нужно ограничить область, где мы будем пить дрова. Как бы вот здесь мы и будем их рубить. Теперь у нас заняты все семьи. Вот эти вот 28-23 уже бревна, они пойдут на доски. Полностью, без ограничений. Можем построить в дома. Что здесь есть? Это хозяйство первого уровня. Это кнопка, которая расширит хозяйство до второго уровня. Здесь мы можем расширить жилое пространство. Для этого нужно 2 бревна. И мы в таком доме будем содержать 2 семьи. То есть к нам прибудет еще 1 семья. И у нас есть управление пристройкой. То есть мы можем построить пристройки для производства и для хозяйства. То есть, ну, это одно из двух. То есть либо то, либо то. Мы можем огород распахать. Можем курятник поставить, сад с фруктами. Загон для скота. Здесь будут либо козы, либо свиньи, которые будут давать мясо, шкуры. И пристройку для забоя можем поставить. Все это стоит денег, то есть ресурсов и денег. Деньги у нас в данный момент вообще отсутствуют. Первая зима. У нас есть на 4 месяца топлива и еды на 6 месяцев. Можем, кстати, в зиму остановиться пока и посмотреть, что у нас с добычей рыбы. Выработка скромная. Но это, так понимаю, общая статистика. В данный момент здесь пусто. То есть озеро, я так понимаю, замерзло и все. Можем понаблюдать какое-то время небольшое, чем люди занимаются. Они вообще к озеру даже подходить не будут, мне кажется. И вот обратите внимание, у нас изначально в лагере для беженцев были семьи, состоящие из 2 людей. Там, скорее всего, была мужчина и женщина. Теперь же у нас в семью добавился 3-й человек. То есть это либо родственник, либо ребенок. То есть как это происходит. У нас есть продуктивность, и вот они там чем-то заняты, все ждут. Они ждут весны. Идут домой, там, в общем, что-то делают. Непонятно. Мы можем их снять, пока у нас зима с рыбалки. Так же, как мы сняли людей с заимки собирателей. Так как у нас уже появились доски, я думаю, они появились. Аж 90 досок есть. Мы можем приостановить производство досок, материалов. Вот, уже все. Давай мы сделаем здесь запас бревен, чтобы у нас всегда было 20 бревен в запасе. Излишки будут перерабатываться в доски. Это нам позволит оставлять бревно и возможность строиться без задержек. Нам нужны инструменты. Для этого надо построить шахту. Вторую шахту для глины. Здесь не видно. Вот видно, что красным светится, там где нельзя ставить. Вот так. Сейчас вот это вот соединить с дорогой. И здесь тоже соединять. У нас
По камням. Камни, в принципе, можно перестать сейчас добывать, нам их достаточно. Очень важно, чтобы у нас на складах были люди. У нас склад переполнился, его нужно расширить срочно. Ресурсы не находились нигде на улице. Вот, допустим, указано, что ресурсы не отсутствуют. У нас нет житницы, ну понятно, есть поля, но нет житницы. Логично. Одну семью пустим добывать бревна. Продолжать это делать. Мы можем оптимизировать доставку. Хотя нет, здесь не так далеко на самом деле. Можно было вот сюда поставить еще один склад. Для того, чтобы все товары производства промышленного шли сразу на этот склад. Не было вот этой вот беготни. Пока я не вижу в этом смысла. У нас очень мало людей, очень мало семей. И надо следить всеми процессами. Вот у нас появилось больше места на складе. В основном это камень и доска. Здесь еще должны появиться доски. Не доски, а дрова. Дрова там уже есть. Что дальше? Ну, по сути, мы ждем весну. Здесь особо ничего не попишешь. Можно построить факторию. Просто можно начинать достраивать какие-то здания производственные, которые нам нужны. Дорожка лесников нам понадобится, потому что лес мы рано или поздно вырубим. Потом у нас будет здесь голяк. Можно и так дорогу провести. Можем заложить это строительство. Нам нужна будет фактория для торговли. Я вот думаю, куда ее. Можно вот рядом с рыболовами поставить, недалеко от основного склада. Пункты погрузки. Нам нужно будет для фактории еще 2 загона с лошадьми. Пусть это все строится. Я не буду спешить все прям застраивать, разметку делать, потому что мы будем потом очень долго ждать, пока это все построится. У нас и так вот получается. Раз, два, три, 4 здания на строительстве. Я сейчас не могу увеличивать количество людей, потому что у нас зима и нет источника еды. Прям никакого. Поэтому мы живем с тем запасом, который есть. На 4 месяца запас. Февраль. Сейчас будет март. После февраля. И мы сможем пополнять запасы. Как бы это все происходит не быстро, хотя ускорено на максимум. Стоп. Март. Рыба. Теперь снимаем семьи из производства там, где они нам не нужны. Например, мы можем... У нас есть запас топлива. Соответственно, мы можем перестать добывать топливо. Так, теперь эту семью, которая... Можно с лагеря лесорубов... Нет, не с лагеря лесорубов. Вот доски перестать делать. Снять отсюда семью. У нас появились берries, ягоды. Начинают расти, и сюда сразу отправляем людей. И остается одна семья на производстве, на строительстве.
Наблюдаем. Вот здесь кнопка отображает избыточные товары и кнопка, которая отображает фактические товары. То есть фактически у нас есть там сколько там бревен, фактически, доски и так далее. Инструментов 6 у нас есть. Щебень. Есть еда текущая. 24 ягоды и у нас рыба закончилась. То есть только ягоды есть. 26 ягод, 27. А избыточно это то, что не зарезервировано под что-то. Например, ты строишь дом, он требует 2 бревна. У тебя есть всего там 22 бревна. Тогда фактически будет отображаться 22 бревна, а избыточно будет только 20, потому что 2 уже ушло на строительство дома. Здесь важно видеть, сколько запасов в избытке, потому что залог того, что будет дальше. Дальнейшее, так сказать, планирование. Фактория нам нужна для того, чтобы торговать с внешним миром. И мы здесь видим сразу, сколько у нас есть всего ресурсов и что мы можем продать. Да, практически ничего нет, можно сказать так. Мы пока что ничего не будем продавать в данный момент. Будем думать, что нам нужно стратегически развивать. Ну, запасаемся в этом году, это первый наш год после зимы. В этом году мы запасаемся едой, спокойно развиваемся без рывков. Достраиваем, что можем достроить. Выбрали всю еду, все berries. Одна семья с этим справляется очень даже на ура. Можем, пока строительства нет, можем попробовать копнуть немного глины. Снять кого-нибудь, например, с этого лесорубства полностью. И добыть немного железа. Да. У нас людей прям под 0. А что это за хозяйство? Можем ли мы здесь... Теперь я хочу отсечь те хозяйства, которых я не могу расширить. Те могу расширять. Это хорошо. Тут у нас место освободилось. Я нажимаю Alt и удаляю дорогу. Нет, это я дорогу не буду удалять. Мне нужно будет здесь построить хозяйство, которое будет заниматься ягодами, например. Не ягодами, а плодовыми деревьями. Здесь будет хозяйство с плодовыми деревьями. Я думаю, что где-то вот так участок будет. На этом участке будет дом. Сейчас мы его как-то придумаем, как поставить. Кстати, предлагает огородничий, да, участок. Огород, огород, огород. Это не огород, огород, огород. Тут можешь делать как хочешь. 2 участка, получается. Под хозяйство довольно обширная территория. А если 1 участок, тогда под хозяйство будет очень большая. Ну как очень, это не очень, но довольно большая территория. И здесь будет у нас дом на территории, да, это такой вариант 1. И если я попробую
построить его вот так. Хочет так липнуть. А если вот так? Тоже некрасиво получается. Вот этого вот поворота, это прям фигня какая-то. Давай сделаем так. Я не хочу так. Нет, вот это вот все. Еще вот это снесем. Делаем дорогу. Я не хотел. Да. А теперь... Теперь ставим здесь два участка. С 2. Вот. Но ставлю на паузу, я пока их не строю. Мне просто нужна была разметка под понимание, где будут участки. Дорогу вот это удаляю. Дорогу удаляю. А вот здесь дорогу ставлю. А, я думаю, вот так вот от озера, типа в круговую делать. Вот. И мне нужно разделить эти два участка на... Ай, не так. Так, не так. Сейчас вы поймете, что я делаю. Мне нужно между участками построить разделение. Да. Теперь смотрим. Сносим этот участок. И этот тоже. Нет, этот не сносим пока. Стоп. Теперь делаем таким образом. Смотрим, докуда он сможет. Это будет прям мега огромный. Они не смогут такой семьей его обработать. Поэтому делаем среднего размера. Вот. То есть смысл в чем? В том, что под огород вот этот вот максимальное количество площади, а под дом остается ровный участочек небольшой. Под жилую зону. Так, и тут у нас будет тоже дорога для удобства. И понимание, что размер участка у нас так будет ограничен. И второй сносим. Здесь у нас будут сады яблочные или там другие. Но смысл в том, что это будут сады. Мне нужен большой участок под сады. Таким образом получается два крупных участка. И вот это мы уже отпускаем строительство. Ну что, время эфира подошло к концу. Мы укладываемся примерно в час. Следующий эфир выйдет завтра. Дорогой друг, я благодарен тебе за то, что ты был со мной на этом видео. За твои лайки, подписка, комментарии, поддержка канала. Пока.